Мы семья ралко поселение Чмыривка. живем уже 7 лет. В принципе, были приехали почти в самом начале. Но была мысль просто как бы отойти от города в первую очередь. То есть уже стал вопрос серьезно. Поэтому мы здесь мы еще позиционируем себя как эко поселение, эко в смысле экологичное поселение в плане того, что, во-первых, мы же ну, большинство э, ведем здоровый образ жизни. Мы в 2010 году длительно искали, по Украине ездили, выбирали места, и вот когда приехали сюда в Чемеревку в это прекрасное место, поняли, что это наше. Ну и здесь. С 2010 года начала жизнь... Оживлять начали село, потому что когда сюда приехали, изначально э, ну, село было уныние. Начали анализировать все происходящее, поняли, что ну, город постепенно начинает деградировать в плане экологической безопасности, пищевой безопасности, ну и все остальные составляющие информационное поле, которое окружает нас. Сейчас в городах, если вы зайдете в магазины, приобрести что-то такое, чтобы оно не навредило вашему организму, очень. Я сомневаюсь, что вы найдете такое на нынешний момент. И когда поняли, что нужно для детей нужно будущее, а будущее в дыму, в пластмассовых овощах, в искусственном чем-то, это не будущее. И плюс информационное поле, когда ничего личного, бизнес. Медицина ⁇ бизнес, образование ⁇ бизнес, пищевая промышленность, производство пищевых продуктов, ничего личного ⁇ бизнес. Никто ни за что не отвечает, и, и все хотят чего-то. А здесь получают люди чистый воздух, воду чистую, все оно здесь есть, окружает. И при этом можно жить, наслаждаться всеми прелестями и так само правильно организовавшись, и поднять экономику села. Мы с мужем и трое братьев наших переехали в это поселение Чаринна. Братья переехали пять лет назад, а мы в этом году. Город нас наконец-то отпустил. Как бы захотелось больше свободы, чтобы не было забора, была красота, лес. Здесь нашли, наверное, какую-то свободу свою личную, да, в чем-то. свежий воздух, вода. Здоровье детей здесь улучшилось. Мы из Кривого Рога. Город не очень стабильный по экологии. Меня зовут Олександр. Мы тут уже 8 лет, 8 років, да. Не захотелось жить в городе, потому что там как в аквариуме. Выйдешь на улицу, и... І кругом очі, очі. Хі -хі. Кругом ти якби, а тут ти вийшов, ти як на природі вільний, не знаю, як це пояснити. Ну, зовсім друге життя. Дітям тут дуже добре. Тут воздух чистий, огород, бурячок морквинка, яблучко впало туди. Это же совсем другая ежа. Ну, значит, когда приехали, мы здесь было просто не добраться до дома. Это были джунгли. Все было заросшее бузиной и хмелем. Дело в том, что нам хотелось выращивать свои продукты. Поэтому мы приехали на свою землю, в то время мы сыроедем. Но приехав сюда, мы приехали в июле месяце, посадили огород. Но Вырастить что-то было невозможно, потому что было очень поздно. И мало-помалу мы поняли, что нам хочется попробовать домашнего хлеба, покупали хлебу у соседей. Вот. Ну и отошли от сыроедения. Но идея Анастасии нас тоже вдохновила тем, что жить на природе, в гармонии с природой и между такими же людьми, как мы. Поэтому мы искали поселение уже с людьми, когда мы сюда приехали, тут было только три человека. И вот мы приехали в волну. В общем, мы когда ездили, мы нарисовали себе холмик, холмик, речечка и домик где-то на холме. И в общем мы это все вот нашли именно здесь, в этом месте. Ну, одно из направлений хотим взять зеленый туризм, привлечь сюда волонтеров так людей из городов, которые, которым интересен наш образ жизни. Ну и постепенно развивать, чтобы это уже стало на, на тот уровень поднять, когда доходы от деятельности будут помогать поднимать экономику всего села. Даст Бог поднимем экономику, самостоятельно, автономно и под ними село, я думаю. Питомнику моему личному лет пять, это начиналось с того, что подготавливала я саженцы для переезда в поместье, чтобы были свои, да, собирала семена, что-то проращивала, что-то черенковала, интересно, где что-то находила в городе, за городом у людей, просила. И собралась такая небольшая коллекция растений, которые часть высажена уже, часть будет высаживаться осенью, весной. Ну, интересно, что-то новое сюда в эту территорию привнести. Пермакультура, да, огород стараемся по пермакультуре разрабатывать, да, как это получается. Саженцы садим по пермакультурной системе, да, как это правильно называется. Собираем воду дождевую, собираем воду, которая Используется вторично используем для полива. Сделали грядку розума. И здесь очень хорошо видно, что грядка розума работает. У нас тут морковка. Зеленая, да? А то, что уже дальше от грядки розума, она страдает от засухи, то есть ей не хватает влаги. Поэтому грядка розума работает. Еще что здесь интересно, что саженцы растут сами по себе. Из интересных растений мы выращиваем вот из огородных чуфа и дальше батат. Нам нравятся всякие эксперименты. То есть мы посадили фисташку, черный орех. Гинка павловния, павловня. Диморфант. Киви. Да, хурма у нас росте, поки що очень маленька. Зараз близько 20 родин і дуже приємно, що вже 20 дітей. І вже чимало дітей, які народилися тут, в Чмирівці. Я раніше думав, що от треба землю, де саме головне, щоб земля туди. Потім зрозумів, що все-таки земля вона везде свята, і з неї можна зробити. А люди найголовніше це люди. с какими можно общаться, которые тебя разумеют, какая для тебя другая семья. семья. Да, есть необходимость в общении. И очень хорошо то, что это наши единомышленники. То есть мы имеем общие темы для разговоров. У нас похожие привычки. То есть мы там, например, нет таких плохих привычек, как там, тяга к алкоголю, к курению и так далее. То есть наши дети тоже видят такой образ жизни скажем, отличный от э, традиционного. В этом и состоит прелесть. Одна семья. То есть, как для меня, что праздники, что будни э, в работе и в радости можно обратиться, могут к нам обратиться, как бы всегда, всегда за, всегда помогают друг другу. Жизнь одной семьей в районе где-то человек 40, ну, это своеобразно, я не знаю, нужно пробовать. То есть э, сказать, что вот это здорово для кого-то, может, это и не здорово, может, может кому-то его личное пространство там важнее. Ну, вообще сама система образования на данный момент, ну, ну я не считаю, что это очень хороша она, поэтому как бы вносим свои коррективы, добавляем что-то свое. Ну, в школу посещают детки, э, получается где-то примерно раза два-три в неделю приходит автобус, договорились. Как бы тоже школа, ну, наша, именно в которой мы ходим, Медведевская, я бы сказал, типа семейного типа. То есть, опять же, все друг друга знают, все ученики друг друга знают, все учителя знают учеников. Очень приятное это самое, как бы, ощущение, потому что в городе, ну, вот, был опыт, и у нас старший сын, мы учились до пятого класса в Горловке в школе, ну, как бы слишком много детей, загруженность учителей и мало кто о ком как бы, знает. А здесь они праздники проводят а все. В общем, приятная школа, хорошая. праздновать мы конечно очень любим то есть наше поселение наверное праздники и всевозможные вот эти мероприятия это проходят на ура вообще всегда мы проводим все время семейные праздники то есть сами себе приезжают ребята из буды приезжают ребята из цветного Сны. влюбиться в дучья верность, без всяких обещаний, сквозь Годы, словно море, хранит покой души! Хочется, чтобы здесь остались дети. Ну, скажем так, мы даем право выбора. Они знают, что здесь, они знают, что в городе. И когда они там уже, у них придет время решать что-то, определяться, они хотя бы будут знать. Хочется, чтобы это стало действительно пространством любви. Все было напитано любовью и отдавало, вот, скажем так, нами. Мы проявились упал, во внешней среде. Упал. Вот таким образом, и растениями. И чтобы нашим детям было хорошо, чтобы они чувствовали себя комфортно здесь, получили максимальный заряд бодрости, энергии, здоровья, ну и путевку в жизнь. Потому что все-таки я считаю, что нельзя жить постоянно на одном месте. Есть период, когда человек должен все-таки исследовать, скажем так, дальние углы мира, познать что-то другое, для того, чтобы потом... з цим опитом вернутися і почати своє. Ми з радістю запрошуємо, якщо у людей є бажання приїхати на землю, чистий воздух, чиста земля, я не знаю, небо тут чисте. Тут дуже добре люди, які завжди допоможуть. Якщо хто хоче от, в нашу сім'ю. Будь ласка, ми запрошуємо завжди раді. Ми, ми взагалі ми відкриті для того, щоб люди приїжджали, дивилися, ознайомлювалися з образом життя, який є в селі. Якщо кому подобається, будемо раді знайти нових сусідів собі. Приїжджайте люди, на землю. Земля жить, багато пустої землі. Она, наверное, хочет чувствовать людскую тепло, заботу. На самом деле, переезд сюда это очень интересно, очень важно. Но не всем подходит. Не всем подходит, и это надо всем попробовать. Кому Потому, интересно. Что это Очень хороший опыт. Здесь мы встречаемся сами с собой.